После начала полномасштабного российского вторжения военно-морские силы Украины совершили то, что, наверное, никто не смог бы предсказать. Не имея в своем составе множества больших кораблей, ВМС Украины фактически одержали победу над российским флотом, заставив его отступить из Крыма. Как и почему это произошло? Меня зовут Павел Аксенов, я корреспондент русской службы BBC по военным вопросам. Давайте разбираться. Военное время смотрите на YouTube-канале русской службы BBC.